Я благодарен вам за дом сожженный. Спасибо за сожженные стихи, за 20 лет пропавшие бездонно. Спасибо за прощенные грехи. Спасибо за паёк и корку хлеба, который от вас не принимал. И где бы я на этом свете не был, за то, что я по родине скучал, за то, что я молился днем и ночью, за всех друзей, за маму и отца. И на пути своем стоял я прочно и верил в миг счастливого конца. Спасибо тем, кто смотрит вслед в прицелы, кто ждет приказа, чтобы нажать курок. Мы как в загоне волки, мы мишени, и жизнь не раз преподает урок. Благодарю за временное счастье, которое нам дарите не вы, за то, что мы живем в сплошном ненастье, не зная, что сбываются мечты, за то, что научили меня снова писать стихи израненной рукой. И я скажу своим последним словом: о Господи, спасибо, что живой.